Я люблю Жигули, нахер иномарки. Ну что, всем громадный привет, с вами Сергеич. Вы постоянно пи***те, что я только воду какую-то говорю, а по делу ничего не делаю. Вот, видос, ремонт сегодня будет. Приехало к нам творение гениев инженерной мысли из Германии. Опельмокка. Короче, хозяин сказал, хозяин это мой лучший друг, вы, наверное, с ним знакомы. В общем, он сказал, что что-то у него грюкает спереди. Я сначала сразу сказал, это стойки стабилизатора. Он говорит, не, ни хрена, стойки стабилизатора целые. И я тут покурил эту тему, как у вас там говорят в интернете. В общем, оказалось, что болезнь у этих тачек это суппорта. Они гремят, что на моках, что на астрах, что на корт, на всем подряд они гремят. В общем, в этом видео вы узнаете, как отремонтировать суппорта, как убрать стук и чтобы этой проблемы больше не было 1100. Погнали! Я люблю Жигули, нахер иномарки. В теории, если у вас брякают суппорта, скорее всего, дело в направляющих суппорта. Поэтому для ремонта я приобрел вот такой комплект новых направляющих для суппорта. Здесь в комплекте сами направляющие, смазка и новые пыльнички. Итак, для разборки нам нужен будет баллонный ключ, стандартное говно. Я беру свой. Ключ на 18. Можно взять накидной ключ. Еще лучше, конечно, иметь голову с трещоткой. Я-то профессионал, у меня есть все. Две маленькие головки на 10 и такая же на 8. На 8 вы откручиваете старые направляющие, а в новых уже закручиваете головкой на 10. Ну что, погнали разбирать. Откручиваем переднее колесо. Это тут ребята ко мне приезжали, над душой стояли. Больше не приезжают. Головкой на 8 откручиваем направляющий суппорта. Дальше возьмите какую-нибудь проволочку и скобу суппорта снимите и подвесьте на проволочку. Но предварительно нужно скобу утопить. Так, берем новые и старые направляйки. Смысл в чем? То, что в первых версиях суппортов просто вставлялись направляйки, и потом со временем там либо место разбивалось, либо направляйка изнашивалась, и начинался стук суппорта. В данном случае суппорт уже модернизированный, и там есть такие проточки. Сейчас я вам их покажу. Это старая направляйка. Это резинка новой. Видите? Центральная часть у нее, там дополнительное уплотнение есть. В общем, если у вас старая скоба в суппорте, вам нужно рассверлить ее, чтобы вот эта вот часть встала в нее. И далее уже поменять резинки. В данном случае скоба уже с этими рассверлениями, поэтому мы просто выкидываем старые направляйки и вставляем новые направляйки. Также направляющих двух видов здесь. Одна обычная, а вторая с такой проточкой. И в нее вставляется вот такая резиночка. Типа вы ее надеваете туда, и она тоже компенсирует вот эти вот удары. Я не знаю, правильно это, неправильно, напишите в комментариях, но я советую оставить две направляющие с резинками. Получается, у вас наружная резинка будет компенсировать здесь удар, а внутренняя будет компенсировать здесь. И получается, у вас уже две направляйки с резинками, и суппорт, по идее, не должен так стучать, как бы он стучал просто на голой направляйке. Поэтому я буду делать именно так. Новая гладкая направляющая, старая гладкая направляющая. Старая направляющая с резинкой и новая без резинки. Короче, я оставляю вот эти две и ставлю на них вот эти новые пыльники. Начнем собирать. Надеваем резинку на новую направляющую. И надеваем новый пыльник. Этой частью сюда, эта часть пойдет на скобу. Надо было делать наоборот, потому что резинка мелкая, он слезает. Да, сначала надевайте большую, потом мелкую. Я, конечно же, все сделал наоборот. Готово. Берем эту. Снимаем старый пыльник. Очищаем все это.
Желательно почистить отверткой вот эти места тоже. Но я ж не себе делаю. Так, пройдусь чутка и все. И надеваем новый пыльник. Вот они, две направляйки, которые я буду ставить, готовы. Берем смазку из комплекта и мажем направляющие. Все готово к установке. Я люблю Жигули, нахер иномарки. Ну что, начинаем собирать. Берем направляющие и вставляем их в свои места. Вставляется туго, потому что резинка держит воздух там. Это нормально. Старая направляющая вставляется проще, она внизу. Хотя нет, тоже. Еще хуже, чем новая. Далее берем сам суппорт и навешиваем его на место. Навешиваем ему, так сказать. Теперь момент, для чего нам пригодится головка на 10. Старые винты, они под головку на 8. Новые винты, большие, они как раз таки под головку на 10. Закручиваем новые винты. Пу-пу-пу. А кто это вас обманул? Оказывается, нужна головка на 12. В общем, да, старый винт был с головкой на 10, новый с головкой на 12. Которую я успешно куда-то кинул. Я люблю Жигули, нахер иномарки. Собираем все в обратной последовательности. Ну что, еще одна болячка Opel устранена. Подписывайтесь на канал, ребята. Там много всего интересного. Есть обзор конкретно на эту тачку. Также есть ремонты по этой тачке, по другим тачкам. Море других тачек. В общем, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Спасибо, что смотрели это видео до конца. Надеюсь, оно было вам полезно. Все. Всем пока.